Заебись, блядь, мы горим тут. Все в дыму, пиздец. Костер хуячим. Хуячим. Кострище розовый, пиздец. Заебись, блядь, хую видишь кого. Он что доски не... О, вот тут нахуя. Ага. Чтоб доски не запалились. Короче, это наше видео, как мы запалили костер. Охуенненький костер. Короче, тут сказали, что ментов сейчас вышлют. И сказали, что Серегу с Данилкой заберут. То есть двух известных, которые подожгли. Ага. Короче, Короче, мы тут решили еще дом запалить. ну и мы и спали. Ага. Короче, заебись.